5 любопытных фактов о Греции, которые удивят даже опытных туристов. Греция является страной с богатым историческим прошлым. Поэтому миллионы туристов со всего мира направляются сюда, чтобы своими глазами увидеть артефакты. Помимо прочего, это теплая страна со стабильной солнечной погодой и 3 морями на любой вкус. Однако многие факты из жизни греков для туристов остаются загадкой. Что стоит знать об Элладе? Первое. Если вы зайдете в подъезд любого дома, то будете поражены его роскошью, так как отделка используется из чистого мрамора. Дело в том, что в Греции добывается его очень много. Второе. У греков трепетное отношение к комфорту. Так, если вы решили купить квартиру с 3 комнатами, даже в обычном доме, то у вас непременно будет личный камин. Третье. Если в нашей стране в школах в основном работают женщины, то в Греции можно встретить немало мужчин-учителей. Дело в том, что в обществе уважают преподавателей. Четвертое. В Греции очень трепетно относятся к семейным ценностям. Так в стране не принято разводиться. К тому же молодым людям не свойственно снимать жилье и жить отдельно. Как правило, вольная жизнь без родителей начинается только после свадьбы. Пятое. В стране нет такого понятия, как бездомные. Разумеется, некоторые люди занимаются попрошайничеством, но у них тоже есть свой дом. Кому было полезно, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Мне будет приятно.